Ты растаяла прямо здесь. Ой. Ух, ничего себе. Заходить не будешь? Чё у тебя тенечек вон там уже? Ну ладно. Сова, заходи. Тебя тут тюлень ждет. Или ты просто сидеть в тенек пришла? Заходи, Юль. У тебя там пекло, да? Давай, заходи. Ты чё гавкаешь? Юй. На кого ты лаешь? Гав-гав. Гав. Не ругайся, сова. Юйка. Ты елка там заходить хочет. Сейчас. Так и не будешь заходить? Надо тебе клюв подстричь. Ты чё так это? Держи, твой тюлень. На. А тут котик лежит, да, смотри-ка. Мурлок. Удивительно. Что-то ты своего тюленя совсем затаскала, запачкала. Надо его, наверное, помыть. Галочка. Помоем тюленя? Мурлок. Ты чего, тебе жарко? В комнате же вроде не жарко. Котик. Мурк. Ой, надо было лапой. Давай заходи. Нет. Ну хотя тебе там ветерок, хорошо вроде, да? Ну ладно. Можно я тебе клюв подстригу? Сова будет сидеть.
Юйка кричит, зовет. Чего ты? Это была твоя запись, Юй. Ты зовешь других сычей. Юйка. Юй. Ну ты положила тюленя. Давай я его заберу, чтобы он не укатился. Угу. Давай. Жарко. Хочешь, тебя побрызгаем водичкой? Такая вся в капельках красивая. Красивая. Классная. Еще побрызгать? А пить хочешь? Да. Теперь сохнуть. Недобрая сова.